Всем привет! Сегодня посудомойка Bosch с типичной проблемой – ошибка E15. Тут течет актуатор, это знакомая история. Поэтому начинаю разбор машинки. Для начала переворачиваю вверх дном. После этого снимаю защитный поддон, где стоит датчик протечки системы хвостов. Делаю все это очень аккуратно, чтобы не повредить никакие шланги. Добираюсь до циркуляционного насоса, без его демонтажа не получится снять актуатор. Снимаю его и тут же вижу проблему. Это лопнувший патрубок. Без замены не обойтись. Поэтому тут же ставлю новую запчасть и начинаю обратную сборку. Монтирую на место циркуляционный насос, подключаю все разъемы и обязательно затягиваю хомут на патрубке между насосом и актуатором. После этого ставлю защитный поддон на место, переворачиваю машинку и начинаю окончательную сборку. После этого запустил часовую мойку, которую она прошла без протечек. На этом моя работа закончена. Я вам всем желаю удачи и пока!